Ну и всем привет, ребят! С вами я, Хайспик, и сегодня мы протестим мой стиль PvP. Да, в этом ролике я играю в каждом по 3 кита. То есть на 1.8 я играю в 3 кита, и на 1.9 играю в 3 кита. В каждом ките будет у меня по 3 раунда. Я выясню, где же я все-таки лучше, на 1.9 или на 1.8. Чтобы выяснить точно, в каждом ките будет по 3 раунда, а то есть ролик будет разделен на 2 части. В 1.8 и 1.9 есть одинаковые киты, а именно алмазка PvP. Но я думаю, не стоит объяснять, чем разделяется 1.8 и 1.9. Только в 1.8 нету тотемов, а в 1.9 они, собственно, есть. Ну и вот, да, в целом-то. Пойдем. На 1.8 мы поиграем алмазку PvP, поиграем также Гэпл PvP и Build. А именно строительство и лава. На 1.9 я поиграю щит PvP, алмазку PvP и булава PvP. Ну, в общем-то, приятного просмотра. Да, мы начинаем. Так. Ну, давайте. Погнали, 1.9. Ой. Короче, надеюсь, я не опозорюсь. Я не убрал эти ресурс-паки. Ой, как громко у меня в наушниках. Ладно, пофиг. Погнали. Чел, ты тут? А да, он тут. Погнали, алло. Давай. Что? Это мы не засчитываем, ребят. Это мы не засчитаем. Потому что не было самого файта. Погнали. Йоу, чувак. Окей, бро, как скажешь. Погнали. Что ты делаешь, чувак? Что? Что это сейчас было? Чел, все закончится, когда сломаете хотя бы шлем. Что ты делаешь? Не продлевай мне видос, я хочу быстрее все уложиться. Что? Я все изменил случайно. Окей, первая победа. Погнали. Он решил убежать.
Ё-моё. Окей, последний раунд. Я думал, что я умею на 1.9 PvP, если честно. Но это ужасно. Я не знаю, что случилось с моим аимом. Давай. Он просто не может ударить меня. Снова побегушки. Погнали. Йоу, чувак. Вы это видите? Он скинул свой земли стремительности. Если бы он скинул... Если бы он скинул свои зелье силы, то это был бы фатальный проигрыш. Ну а зелье стремительности тоже довольно полезно. Неотъемлемая часть. Что? Почему не могу по нему ударить? Блин, последний удар он просто стоп-тапил. Я просто почему-то резко теряю хватку, не знаю, вроде бы я серьезно держусь. Что со мной происходит? Давай. Ты прямо зелье стремительности, ты просто его выкинул. Чел. Давай быстро с этим закончим. Отлично.
Из 3 раундов мы победили в целом-то 2. По итогу за 1.9 у нас 1 очко. Отлично. Что я покажу на 1.8, мне очень интересно. Алмазка ПВП. Что-то мне это не нравится. Я очень волнуюсь. Погнали. Отлично, первая победа. Ой, Валера. Чувак, давно не виделись. Еще позавчера мы с ним играли. Страшный чел. Эй, что с тобой? Ты что, потерял свой прайм? Чувак. Окей, броню я ему явно поломал. Я на это надеюсь. Что? Что это сейчас было? Килавры? Или мне показалось? А, у меня пинг просто. Чувак, это страшная хрень. Уйди от меня. Валера, пожалуйста, не надо. Я говорю, этот чувак еще тот монстр. Даже и не заметишь, как ты умираешь. О май гад. Окей, давайте последняя катка. О, что? Это было быстро. Ладно, и по итогу первого кита, ну, первых китов алмазки именно, 1.9 и 1.8 объявляется ничья, да. Счет 2 выигрыша, 1 поражение у обоих. Ё-моё, я этого не ожидал. Пока что идем ровно. Хорошо, теперь 1.9. Следующий кит. Давайте щит. Сейчас я унижу и жестко. Максимально. Так, бро, пожалуйста, не надо. Только не быстро. Окей. Первую победу забрал. Что?
Что? Что за капец? Это он же был? Походу он увидел меня так, типа. О, это уже другой человек. Что? Я перепутал слота. Ладно, времени выбирать другое уже нет. Окей. А, стой, это уже все, да. Я что-то немного забывчив. По итогу 2 победы, 1 поражение. Снова. Теперь 2 кита. Дело в том, что на 1.8 я играю только на маске PvP. На других китах я даже, если честно, не пробовал. Особенно на будет PvP. Это что вообще? Удочка, золотые яблоки. Нет, там какой-то капец. Это еще хуже. Это мы не засчитываем. У чела, походу, проблемы с нетом. В самом же начале юзаем, не жалеем. Окей, первая победа за мной. Я такого вообще не ожидал, если честно. Что это за бред? Что? Яблоко не схавал. Каким образом? Окей, он уже 2 раза потерял хватку. 3 раза потерял хватку. 4 раза потерял хватку. 5 раз. Теперь я 1 раз потерял. Что? Он меня просто лагает. Вот вроде бы он пропускал много раз. Но почему-то по нему не проходит урон. А вот по мне еще как. Вот мне интересно, как это работает. А ладно, он ушел. Я думал, за мной там где-то бегает. Я не заметил, я морковкой, оказывается, дерусь, ё-моё. Что? Каким образом? Мы бьемся одинаково, но урон все равно больше. Я вот никогда не понимал этой системы. Почему? Даже он пропускал много раз. Почему у него урон такой завышенный?
Отлично. Какой это счет был? 2-1 снова. Я не знаю, что сказать. Пока что идем наравне. 1-9 у меня по итогу 2-1 был в первом ките. 1-8 в первом ките было 2-1. 2 победы, 1 поражение. Во втором ките на 1-9 2 победы, 1 поражение. И на втором ките 1-8 2 победы, 1 поражение. И я не знаю, что с этим делать. Окей. Финальные киты у нас подходят. Булава ПВП. Странное звучание какое-то. Ой, на Элитре в чем? Что? Ну это не... Ну ё-моё. Я так тупо слил, хотя, если бы он не взял в руки тотем, я бы выиграл. Поэтому мы сделаем махинацию, что у нас будет в этом слоте лежать тотем. Давай, иди сюда. Что она делает? Или это мальчики? Я что-то девочка поставила. Ну, вроде девочка. Начинаем наши завертушки. Ну, понятно. Она просто тэпается и хилится. Это пипец. Это не была ПВП, а просто... О, это надолго. Ну блин, если бы я сейчас ей тотем этот снес, все, она бы уже не могла больше использовать. Скажи, меня раздражают тотемы. Я не могу, ну потому что, по-честному, я бы уже давно ее выиграл. Что она пытается сделать, я не понимаю. Ход мысли. Она реально собиралась бить. Хотя даже не собиралась, а ударила. Что? Как? Когда-нибудь я еще сломаю уже броню. А, нет, это толка. Мне скорее меч сломается, чем я ее броню. Тем более еще у меня тотем. Хотя у меня тоже есть тотемы. Никто их не запрещает. Поэтому я их тоже могу использовать, в принципе. Что же она пытается сделать? Видео настолько сейчас затянется.
Так, ребят, мне надо потихоньку заканчивать видео.